Находимся на охоте. Уточка летает потихонечку. Мы решили с парнями сделать эксперимент. Оскарчик, Дэн, ручку. Типичный пример импульсного поведения и низкой оценки рисков. Здесь у нас арбуз, очень сочный. У нас вот здесь патрон такой. Потребность в адреналине и признании. Сейчас посмотрим, что из этого получится. Готовы? Отсутствие прогноза последствий. Переворачивай! Переворачивай! Он затушил его. Искажение восприятия нормы.